В руках сминаю бумажный самолетик. А птахой вылетает из груди. Лист распустившийся и тоже в клочья. А на щеках дуб розы расцвели. Румянец заливает сердце, но я топчу пробившийся росток. Бумажный самолетик равнодушно отправился в последний свой полет. Дождь. Крупные капли стекают с мокрых волос. Море, небо. Небо выливает на меня потоки слез. Они медленно просачиваются, а потом появляются обратно и текут по щекам. Может быть, я стала небом? Кресло, потолок, окно, инсталляция на крыше. Крыша сломана давно, сквозь нее дом старый дышит. Выпускает сигарет дымный газ от постояльцев. Покрывалом лет согрет, начинает он влюбляться. То в полночную звезду, проскочивший мимо Бьюик, в прохожих череду, под дождем осенних струек, чуть озябнув и сопя, водосливами стекая, все сильнее сам себя. В этих каплях птичья стая копошится и шумит, кукла ухает железо, старой крыши монолит, обветшалый, облезлый, дышит наместо. Выпускает сквозь прорехи наши мысли. И с трудом переводят дух и веки, закрываются окон. Он устал и засыпал. Наши мысли в небо стал. Кресло, потолок, окно, инсталляция на крыше. Крыша сломана давно, дышит. Сидя на подоконнике, свесив ноги вниз, кажется, что находишься ближе к небу, на крыше мира. Я смотрела в окно гостиницы, а рядом тихо плескалось море. Море! Ветер с моря. Я обжигающий пустыню ураган, меняет роли, бросающий песок к ногам. Песчинки жизни, разбитых времени часов. Когда-то склянку я закрывала на засов. Застыло время, как в старой башне. Но рушит кремний морской прохладой окрылен. Стирает камни и осыпается стена. Уносит ветер. Теперь песчаная волна от старой башни и обжигает мне лицо, горячий и влажный. Смешался ветром и песок. Чувства подхватили нас, и мы закружились в этом горячем вихре. Назову тебя художником. Рисовать мои эмоции научишься голубым прозрачным облаком, быть может, цветом утра. Выводить ты станешь линии, что в сознании лишь теплится неземным бордовым инеем или алым цветом сердца. Назову тебя я скульптором. В пальцах станешь мять насмешливо мои глупые страдания, вылетать из них неспешно новых дивных бестелесностей. Формы плавные, игривые. Сидя рядышком на лестнице, руки мужа я в клине. Назову тебя романтиком. Будь поэтом, рифмы спутывай, как в пушистых одуванчиках ты меня в стихах упутай. Заверни в шелка метафоры, удиви глубинным образом, сравнивай в порывах с амфорой или с созданием преисподней. Назову. Молчишь так искренне, станет твой молчанием голосом. Голос вверх летит, как выстрадан. Отзвук ударяет с пор. Назову. Нет.
бывает. Да? Не бывает, правда, чтобы он идеально подходил Еве, и все было хорошо. Перевернутое сознание. Нет? Вверх ногами. Еле держится. А куда упадет мир? Созвездие в тучах. Не долетает ни один лучик. Растерянность. Присела рядом, сверлила взглядом. Смеется, хохочет, как заводная. То заплачет, страдает. Лицо плывет перед глазами. По зеркалу волны парашка. Только бы не цунами. Страшно. Я смотрела в его глаза и как будто погружалась в океанскую жизнь. Мировой океан схватил за руку, не пуская. Водянистая жидкая масса, прикасаясь, нежно ласкает масло, словно втирая в кожу. Жутко, грудь то вздымается, но новой прихотью то опустится. На дно вихрями. Но до дна не достать, тянется. От поверхности отразит глянец. Руку гладит, ласкает, умасливает. А самой-то... Тошно, ну раз ли, два ли, остаюсь с прежним. Страшно, да? Отпустить нежно. Резкий вдох, а пошло на прах. От поверхности одним взмахом. И я сбежала. Сбежала от этого ужаса счастья. Как трусливый зверь, которого гладит. А он думает, что вот-вот ударит. Телефон не сохраняй, ну, не давишься. Любоваться внешностью бессмысленно. Говоришь, как будто старец, понимать должна твои мысли. Возвращалась не под утро, за полночь. Все думала, зачем встреча? Отскочила от тебя запонкой. Испугалась, что отдать нечего. Испугалась, что менять стало бы, изменила бы суть управы. Снова меряю шагами палубу. Курс вперед, на ту самую. Убегаю? Да нет, мерещится. Просто вновь продолжаю плавание. Паруса стала ставить трещины. И быстрее покидаю гавань. Все о море. А пушка черная. И зрачков. Смотрит зорко, пристально. Бездна тише пугает. И шторм. Не боятся, кто верит искренне. А я не поверила. И вот я тут. Сижу на подоконнике гостиницы. И как летучая мышь павлю звуки одиночества. Тьма накрывает город, тьма накрывает лица темной своей десницей. День для живых недолг. Может быть, лучше мертвым? Сразу, чтоб жизнью болен, мозг не давал покоя мыслями яму роя. Тьма не страшна незрячим, ну а живым тем паче, только во сне кричащим, плачущим не в попад. Тем поначалу страшно, словно стальную башню, загнанный их день вчерашний.
закрывали рты. Тьма закрывая рты. Тьме каждый день так долог, для возрождения дорог. Свет истинный. Темный, покорный смерти. Новый, вселенской жертвы. Тайна, как свет под дверью. С будничной канителью. Бледный, усталый. Темно-серый полушубок. Полы шляпы были чуть больше, чем модно в этом сезоне. Распластавшись медузой, она лежала на верхней полке и курилась. В магазин вошла девушка в ярко-розовом платье. Посмотрев в зеркало, бледное отражение прошептало ей. К серому платью и такому же сероватому цвету лица, разве что что-то такое же уныло влекло. Невольно она повернулась в сторону, грустно засмеялась. Ну вот, как раз по моим мыслям. Из магазина вышла девушка в безумно яркой, как морской закат, широкополой шляпе. Опустив глаза, она, казалось, была вся погружена в свои грустные мысли. А прохожие восхищенно оборачивались ей вслед. Я как будто вижу себя со стороны. Себя, его, город. Проснувшись, у меня было чувство, что я долго-долго бежала и никак не могла остановиться. От кого? Остановиться и стать безвольной глиной в его руках. Слепило из глины создание, вспорхнули две бледных руки. Не смело шагнув, изваяние обнимет меня, закрутив. Ему только ведомом танце. Движения идут не в попад, слились мы уже не расстаться. Скульптуры танцующих так. Кто вылеплен, а кто живое, фигуры едва различишь. В орбите кружения двое, воды только слышны, а тихо. А может, это и есть то самое? Мы все боимся. Все, каждый. Боли одиночества. И хотя зеркало продолжает нам твердить обратное, мы все равно все видим в сером цвете.
опять помериться. Рискую искренность. Так не бывает? Что ж, посмотрим. Можно, конечно, убегать. Бежать на край света, к морю, даже к океану. Но в океане все равно будут двигаться его глаза. Глаза океана. Так пусть он станет моим океаном, в котором я так боялась убегать. Море утечет сквозь твои ладони. Жизнь моя в глазах океана тонет. Лежит волна, скрылась вранье. На скуках мрамора строится жизнь.